Привет, ребятишки! Вы на канале Катуся. Сегодня мы открываем понясок Пледо. Ну, давай, открывай. Где-то я видела сквозь, где же он? И там вот что. Вот сам пластин, вот инструкция. Это непонятно. Ну, здесь можно всяких понясок классных лепить. Мы сейчас покажем, как инструкция у нас. Там больше ничего. Ну, давай посмотрим, что там в наборе. Если что, понятно. Физеол. Пока Катруся одно открывает. Помоги. Держи. Спасибо. Пока я открываю, мама открывает пони. Я делаю башню. Большую. Чтоб все туда поместились. Там вся семья. Это разный. Это разный замок. Нет, розовый будет на самом верху. Так, ну башню из пластилина мы уже построили. Вот. Да? Отлично. Теперь давай посмотрим, какие у нас в наборе Ой. О. есть заготовки Вот какие. для создания пони. Это что за такой сприт прикольный? Выдавливать что и будем? И что? Будем. Может, пони. Интересно как. Это, наверное, чтобы делать сами пони. Ну, давай Катруся, давай возьмем основную заготовку, покажем ребятишкам, которую ты забросила. Вот. В нее нужно положить, вот у тебя специально 3 больших пластилина, 3 большие баночки для того, чтобы делать основу. основу. Угу. То есть это у тебя будет фигура для пони. Фигура. Фигура. Вот. Давай сначала мы сделаем розовую пони, да? Да. Что ты не вытаскиваешься? А то я не может что вытащить. Может быть, нужно просто аккуратненько, не стучать. О, Тебе нужно вытащить весь пластилин. Давай, мама поможет тебе. так, и надо с этими делать, с этими. С Так, этими, держи, с этими, еще с тебе этими. вот что-то действительно плохо вытаскивается. А как мы будем делать? Так, давай розовую лошадку слепим. Мы сделаем сначала глазки, да, лошадки? Маленький надо нам совсем кусочек, чтобы положить его, где глазик внутри.
ее пока вот сюда. Давай теперь сделаем для нее гриву. Каким цветом ты хочешь гриву сделать? Нет, это у нас большой пластилин, как мы уже говорили, это для больших, для тельца. У тебя смотри, сколько выборов. Вот, давай такой сделаем. Так. Вытаскивай чуть-чуть пластилина. Ну, ты ручками вытаскивай, ножичек тут, наверное, тебе не обязательно использовать. Ножичек дай маме. Это мало. Это мало для гривы. Вытаскивай побольше. Тебе надо, потому что будет положить в шприц. Угу. Мама пока подправит пони глазки.
ставьте лайки, оставляйте комментарии и подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!